Бывший глава Blizzard высказал идею чаевых для разработчиков. Такую идею Майк Ибарра выразил в соцсетях, сказав следующее. Хотел бы я дать этим людям еще 10 или 20 долларов, потому что это стоило больше, чем мои первоначальные 70 долларов. В качестве примера таких игр он привел Elden Ring, God of War, Red Dead Redemption 2 и Baldur's Gate 3. Также Ибарра отметил, что такая идея многим не понравится, а игроки предложили, чтобы в таком случае разработчики возвращали деньги за плохие игры.